чем ближе 8 августа, день завершения ультиматума Дональда Трампа, тем стремительнее развиваются события. В этом выпуске Россия выходит из договора о сокращении ракет малой и средней дальности и закрывает небо над полигоном Капустин-Яр. Готовятся к запуску Орешника или что-то иное. Служба внешней разведки РФ анонсировала диверсию на танкерах Теневого флота. Угрожают большой экологической катастрофой. Ну и после ударов дронов в России один за другим останавливаются крупные НПЗ. Ну а Дональд Трамп решил развязать экономическую войну с Индией ради Украины. А может быть и не совсем так. Об этом и не только в сегодняшнем выпуске. Если вы впервые на этом канале, обязательно подписывайтесь, чтобы не пропустить следующие выпуски. И давайте разбираться. Начну вот с такой новости. Пушилин приехал к Путину рассказывать, почему на оккупированной территории Донбасса нет воды, что-то там мычал про старые коммуникации, большое количество аварий, что они там что-то делают, но этого недостаточно. Вот посмотрите фрагмент видео. Но есть и другая проблема, о которой мне правительство докладывает. Большие потери воды, так сказать, перемещение этих ресурсов. Водопотери доходят местами до 60%. Почему? Владимир Владимирович, первая причина, мы сейчас вынуждены были сократить еще график, исходя из дефицита воды. У нас в Донецко-Макеевской агломерации сейчас раз в 3 дня на несколько часов подается вода. А в Янакиево и группе городов близлежащих раз в 4 дня. Это уже мало того, что изношенность сетей накопленная, то есть десятилетия не ремонтировалось. Но уже рвет. С какого времени? 90-х годов много не ремонтировалось. А причина-то, говорит Пушилин, что с 90-х ничего не ремонтировалось, представляете? В Китае в прямом смысле этого слова горы разрезают, чтобы проложить дорогу, мосты над пропастями строят. Ну а тут за 11 лет трубу не смогли проложить. Вы только вдумайтесь, Донбасс находится под оккупацией 11-й год. И за 11 лет они с 90-х ничего, да вот так вот и так далее. Зато на войну всегда денежки найдутся. Или на новый нефтепровод, или на газопровод. Это пожалуйста. Ким Чен Ыну миллиарды за снаряды, за войска. Тут найдем. Можно еще, кстати, сотни миллионов списывать регулярно африканским странам, чтобы хоть кто-то в этой песочнице друзей оставался. На землю, куда добирается русский мир, впоследствии приходит только тлен и упадок. Поэтому по-другому не бывает. Нет других примеров. Не могут те, кто сами живут в разрухе, на украденных землях построить какой-то город-сад. Испоганить могут, да. Вот в Крыму, кстати, уже не только Балаклаву Ротенбергам отдали, еще и Ялтинский порт, и приличное количество санаториев, пляжи, на которые когда-то можно было попасть в Крыму, теперь заборами перегорожены. Высотки какие-то уродские растут. В общем, в довершении ко всему, чтобы вам там не скучно в Крыму жилось, загадили акваторию Черного моря мазутом. Вот он, весь русский мир. Ну и смотрите, служба внешней разведки обвинила Британию в планах устроить катастрофу с танкером Теневого флота России. Тут уже как-то серьезно все начинается. Великобритания готовит диверсию в международных водах, чтобы подставить Россию и развернуть облаву на ее теневой флот, заявила служба внешней разведки Российской Федерации. Утверждается, что толчок этой кампании должен дать резонансный инцидент с танкером или танкерами, ущерб от которого позволит на весь мир сказать: вот смотрите, россияне могут только загадить. Слушайте. Ну ладно, сейчас об этом. Это развяжет Западу руки в выборе методов противодействия. То есть будут гоняться еще быстрее за этими танкерами, будут их ловить, теневого флота я имею в виду. Я думаю, вот читаю, а кто подстроил катастрофу с танкерами этими «Волгонефть» в Керченском проливе, когда один из танкеров просто треснул пополам? Это тоже британцы были? То есть, понимаете, к чему готовят россияне? Они понимают, что сейчас, возможно, из-за санкций придется
увеличивать количество этих танкеров, придется уж совсем такие корыта выводить, которые и на воде-то еле держатся. Конечно же, риск инцидента, когда такими танкерами таскать, а большинство, напомню, теневого флота, это старше 15 лет суда. Поэтому риск значительно повышается. Конечно, нужно свалить, придумать, что это британцы, англосаксы, саксы. Я, кстати, удивился, что обвиняют британцев, а Украины в списке нет. Но я просто невнимательно читал. Второй сценарий предусматривает поджог танкера при отгрузке в порту какого-нибудь дружественного России государства. Предполагается, что возгорание нанесет ущерб портовой инфраструктуре и так далее. В СВР добавили, что исполнение диверсии Лондон намерен поручить украинским силовикам. Ну вот же пазл сложился. Ну как так-то? Значит, какая-то беда, и Украина в этом не участвует для России. Нет, видите, опять и сюда. Как там, кстати, расследование в Крокус Сити Холл засекретили? Как там, нашли украинский след? Нет? Не докопались еще? В общем, стоит расценивать это как угрозу еще и с другой стороны, со стороны Российской Федерации. Знаете, что они делают? Они говорят, слушайте, а вот тут такой вот с сотнями тысяч тонн лопнет где-то там в ваших проливах, и все. И у вас там полная задница. Посмотрите, как мы у себя хорошо тут Анапу загадили, оккупированный Крым загадили. Так вам мы в 10 раз хуже сделаем. То есть это, ну, если хотите, это угроза своеобразной грязной бомбы. Ну, не в том смысле, ну да, вот именно экологической катастрофы со стороны России. А потом скажут, мы же говорили, британцы вот с украинцами, ну, что у вас там погибло все? Ну, что поделать. Это угроза, это гибридная угроза. Но, кстати, мне все-таки интересно. Глава СВР Нарышкин, помните на том знаменитом видео, где он заикается, и Путину говорит, я там за присоединение, за отсоединение, побелел, покраснел, посинел. А что с ним тогда случилось? Есть у вас какие-то версии? Неужели он боялся, что Путин войну начнет? Я думаю, они сами все это проектировали. Я думаю, они, ну, максимум несколько дней планировали воевать, и все. Какая же причина была у этого видео, где он и там не может двух слов сказать? Переходим к самым эффективным санкциям против России, украинским дронам, СБУ, ГУР, Вооруженных сил Украины. Пока в России запрещают экспорт бензина, и цены на него, кстати, бьют рекорды, начинается эффект домино. То есть впервые с марта 2025 года в России после украинской атаки остановился НПЗ. Вот тот самый Новокуйбышевский. Видео показывал пару дней назад. Со 2 августа полностью встал, потому что вот тот эпический просто пике эпическое нашего украинского дрона, лютый, оно снесло там пол этого завода. И это не самый крупный, он входит в 20-ку, там у него, по-моему, 16 место по мощности переработки. Но теперь и наши дроны летят дальше и несут больше. Практически вся нефтеперерабатывающая отрасль находится в зоне досягаемости наших дронов. И многие НПЗ, кстати, были уже атакованы, для их ремонта выбрали практически все запасные ресурсы, запчасти, поэтому теперь, если встал, то надолго. И это еще не все. Крупнейшая НПЗ Роснефти, Рязанская нефтеперерабатывающая фабрика, компания, простите, приостановила разработку нефти, так НПЗ называется. Вот этот Рязанский НПЗ, у него ровно половину мощности отрубило, и он входит уже в топ-5 крупнейших в России, снабжает топливом в том числе и московский регион. То есть абсолютно верная тактика. Вот нужно, вот сейчас бы уже били бы постоянно, сейчас бы уже не было вообще никакой переработки в России. Ну, Путин там всех кормил какими-то переговорами, да мы там то, да, а потом все поняли, что с ним разговаривать абсолютно бесполезно. Кстати, я уже не первый раз встречаю вот валамский этот послевкусие, если можно так сказать, там, правда, никакого вкуса нет, там абсолютно отвратительная старикашечная движуха была, как Путин любит говорить. Многие обратили внимание, что вот тот Путин там на Валааме какой-то поникший, какой-то вот с потухшими глазенками, какой-то жалкий, какой-то старый. И
предположение, что тот и был настоящий, который с Лукашенко встречался. Вот этот розовощекий с подкрашенными бровями, с бильярдными шарами, которые тут в щеки засунуты. Это явно репликанты, их несколько, они бегают, там один пить умеет, другой говорить и так далее. Кстати, друзья, напомню, у нас важный сбор начинается на FPV, на оптоволокне для 101-й бригады. Они воюют на Константиновском направлении, одно из самых горячих сейчас. Там сейчас очень непросто, просто бесконечными волнами прут. Поэтому FPV на оптоволокне решает множество проблем и многим нашим воинам поможет. Я вас прошу присоединиться к этому сбору. Ссылка на банку в описании к этому видео, ссылка в комментарии. Там же есть ссылка на конверт Привата уже, не только Моно. И там же есть PayPal для тех, кто хочет помочь из-за границы. Огромнейшее вам всегда говорю спасибо от себя, от наших воинов. Вот они, кстати, обращение, видео записали. Бажаємо здоров'я. Ми військовослужбовці батальйону безпілотних систем 101-ї окремої бригади, охорони Генерального штабу імені генерал-полковника Геннадія Воробйова. Виконуємо бойові завдання на Костянтинівському напрямку. Звертаємось до Тізенгаузена Бориса Сергійовича та глядачів його каналу для придбання FPV-дронів на оптоволокні для виконання необхідних бойових завдань. Слава Україні! Давайте поможем нашим воинам. Если вы не на моем канале смотрите, такое тоже бывает. Вот QR-код, он ведет как раз на банку. И Россия анонсировала испытание ракеты под Астраханью после заявления МИДа российского о выходе из договора ракет средней и малой дальности. Это вот как раз все перед ультиматумом, перед завершением ультиматума Дональда Трампа. Россия закрывает воздушное пространство над полигоном Капустин-Яр, закрывает с 4 по 8 августа. То есть что-то там может быть испытано или запущено куда-то. Я напомню, именно с полигона Капустин-Яр они вот этот свой единственный орешник по Украине запускали. И там же его и испытывают. Несколько раз были неудачные запуски на этом полигоне. Но и не только. И не только. Учитывая, что они официально отказались от моратория на ракеты средней и малой дальности, то, возможно, вытащат то, что в обход договора долгое время делали. Либо это «Искандер» с большей дальностью, чем 500 километров, либо что-то там будет еще. Ну, либо будут «Орешник» запускать. Посмотрим. Кстати, чуть позже будет очень интересная информация про этот договор, что выход, точнее, односторонняя денонсация этого договора – это крайне серьезная эскалация со стороны Российской Федерации. Чуть позже будет об этом интересный момент. Трамп решил развязать экономическую войну с Индией ради Украины. Кто-то посчитал, я думаю, что ради себя и Соединенных Штатов, потому что ту нефть, которую планирует Индию заставить не покупать, я говорю про российскую нефть, ее будут заменять другой какой-то нефтью. То есть Трамп рассчитывает, что контракты будут и с американскими компаниями в том числе. Ну, понятно, что из Ближнего Востока в большей степени. Цитирую, Индия не только закупает огромное количество российской нефти, но затем значительную часть этой нефти перепродает на открытом рынке с большей прибылью. И безразлично, им вообще безразлично, сколько людей в Украине гибнет от российской военной машины. В связи с этим я существенно повышу тариф, который Индия платит США. Ну, видите, какой Трамп гуманист стал. То 50 дней повоюйте, пусть еще повоюют, то... Но это очень, безусловно, это очень хорошая новость, если все эти слова превратятся в реальные действия. То есть, если будут введены реальные санкции против тех стран, которые покупают российские энергоносители. Ну и еще замглавы аппарата администрации Дональда Трампа заявил, что Индия де-факто финансирует российскую агрессию против Украины. И Индия, и Китай, я напомню. И господин Миллер заявил, что люди будут шокированы, узнав, что Индия на одной стороне с Китаем в покупках российской нефти. Мы вообще-то не шокированы, мы давным-давно об этом знаем и трубим на каждом углу. И что если бы были введены подобные санкции в первый год после полномасштабного вторжения,
то, возможно, сейчас Путину, крайне сложно было бы находить деньги на войну. Посмотрим. Несмотря на угрозы санкций со стороны президента США, Индия продолжит закупки, сказали Reuters, 2 источника в правительстве Индии. Посмотрим, как продолжит. Конечно, кто же от дешевой нефти откажется, на переработке которой получается там какую-то сверхприбыль получать. Но придется. Индия, кстати, уже диверсифицировала риски. В принципе, готова будет поменять поставщиков. Придется покупать более дорогую нефть. Но если санкционные действительно пошлины съедят всю маржу, а если они еще и в убыток, то тогда придется переходить на другую нефть. Именно поэтому советник премьера Индии по нацбезопасности мчится в Россию на фоне обострения отношений США и Индии. И, в общем, будут там как-то думать, что и как. У этого советника встреча через день после того, как прилетит туда Уитков. То есть будут как-то решать, как же Индии так покупать, чтобы не покупать. В любом случае Россия потеряет. В любом случае, естественно, риски американских санкций для Индии серьезная угроза. Нужно как-то компенсировать Индии. Или предлагать что-то взамен, цену снижать. И так там цена чуть ли по себестоимости скоро уже будут отдавать. Или какие-то другие бонусы предлагать Индии, потому что, приедет спецпредставитель индийский, и скажет: вы очень токсичный, за вашу токсичность нужно доплачивать, за вашу нефть мы попадем под серьезные пошлины. Понимаете? То есть платить все равно будет так или иначе Россия. Кстати, друзья, не забывайте подписываться на этот канал. Чем больше нас, тем меньше их. Естественно, перед завершением ультиматума нужно как-то поугрожать всему миру. Кремль был бы не Кремль. Вышедший в тираж по 1,5-метровый этот альфа-самец довольно прогнозируемо это сделал. Смотрите. Выходит заявление российского МИД, что они больше не считают себя связанными договором о сокращении ракет средней и малой дальности. И говорят, что мы фиксируем, что американцы там что-то перебрасывают, и что американцы вообще-то там что-то испытывают, поэтому мы не считаем нужным больше соблюдать этот договор. Естественно, именно сейчас, перед ультиматумом, это чисто политическое заявление, чтобы показать, что мы еще чем-то там можем поугрожать. Эти ракеты с дальностью от 500 километров до 5500, которые во времена СССР были начинены, в том числе ядерными боеголовками, они были уничтожены в конце 80-х в рамках договора Горбачева и Рейгана, СССР и США. То есть в 2019 году Соединенные Штаты выходят из этого договора, потому что обвинили Россию, что они там по-тихому в обход договора клепают эти самые ракеты. То есть по их данным, Искандеры, которые делала Россия, они могут лететь дальше, чем 500 километров. Поэтому американцы сказали: мы выходим, а Россия оставалась. То есть они говорят: клепала ракеты, мы как будто приличные, мы соблюдаем. Этот договор, кстати, он очень важный был. Полный запрет был на ракеты от 500 до 1000 километров и от 1000 до 5500. Полный запрет, уничтожены они были и со стороны Соединенных Штатов, и со стороны Советского Союза. И запуск, и производство, испытания были запрещены. Почему эти ракеты настолько опасны? Почему этот договор был настолько важен? Потому что время подлета этих Искандеров, мы тут в Украине все это прекрасно знаем, 5-10 минут. Если рядом стоит, то вообще там до минуты может прилетать. То есть нет времени подумать, как ответить. Либо нажать красную кнопку, а можно и по ошибке нажать. Ракеты летят, что делать? Или это какие-то цели другие? Короткое время подлета и разрушительная сила. То есть почему уничтожали эти ракеты. Кто-то нажмет, кто-то перепутает, что летят малой дальности, и запустит межконтинентальную баллистическую ракету. Почему. То есть это такая опасность действительно была. И правильно сделали, что убрали, потому что развернутые на границе эти ракеты, во-первых, они еще более мобильные, их найти, заметить сложно. В общем, эти ракеты, они уничтожали весь принцип ядерного сдерживания.
То есть, грубо говоря, кто там мог границам тихенько придвинуть, это же не стратегическая авиация, не составные части ядерной триады, которые там, межбаллистическая ракета, там шахта открывается, там еще можно набрать, поговорить, не знаю, и так далее. А эти вжих, и за минуту уничтожены ключевые объекты или ядерные объекты. Поэтому было принято решение убрать эти ракеты. Ну и, конечно, Советский Союз был в большей степени заинтересован, потому что они-то малой и средней дальности нацеливали на страны Европы, а вот будучи в Калининграде, эти установки, они до европейских столиц вполне себе достают. То есть Советский Союз был заинтересован, потому что по факту между двух огней, между Соединенными Штатами и Советским Союзом оказывалась Европа. То есть выжечь Европу, но в ответ отгрести потом от нетронутых Соединенных Штатов, вот это беспокоило советских лидеров. И правильно Горбачев делал. Он взял путь довольно верный. Это пришла. И давай тут гонки вооружений. Какой водопровод? Что там воду пьют из лужи в Донецке 3 раза? Раз в 3 дня дают? Нормально, давай новые ракеты заказывай. То есть вот что происходит сейчас. Ну, а Россия, конечно, придерживалась, дабы моратория чисто так, номинально, чтобы сохранить некий образ ответственной стороны. И вот сейчас, видно, совсем все плохо стало, ситуация критическая. Они выходят в одностороннем порядке, говорят, все, мы не связаны теперь и так далее. То есть прямо перед ультиматумом. Ну и параллельно закрывают воздушное пространство над Капустиным Яром, собственно, где эти ракеты можно и испытывать. Вот поэтому я думаю, что никакого орешника никто запускать не будет. Вытащат какую-то вундервафлю, которая у них тоже как орешник в единственном экземпляре, и скажут, вот теперь у нас вот такая есть, значит, Искандер на 700 или там на 1000 километров теперь летит. Вполне возможно. То есть показать и скажут, мы это все дадим еще Лукашенко. Он же, у него там клубень уже забродил, он как кнопки нажмет и все. Или в Калининградскую область поставим. Вот так оно и будет. Так что будут они опять какую-то пакость делать. Но тут, знаете ли, нюансик есть. То есть, скорее всего, испытание может быть еще и не очень успешным, как вот с предыдущими орешниками. Путин рассказывает, что он там в Сирию куда-то пошел, не в Сирию. Посмотрите, к Лукашенко муляж приедет орешника в лучшем случае. Это в лучшем случае. А еще на всякий случай я напомню, что вот этот Капустин Яр, он прямо у границы с Казахстаном находится. Вот прямо у границы. И ракеты, когда испытывают, они летят прямо на территорию Казахстана, не на территорию Российской Федерации. Поэтому зачем это нужно господину Токаеву? Зачем России сдается в аренду гигантская территория, огромнейшая территория, охраняемый природный заказник Баки-Йорд? Туда летят эти ракеты, за копейки сдается Российской Федерации. И если уж совсем быть откровенным, то прежде чем полететь, попытаться уничтожать украинцев, эти ракеты убивают жителей Казахстана. Потому что уже сколько было расследований в Баки-Йорде и там в близлежащих населенных пунктах, что все это ракетное топливо, которое сбрасывается на территорию Казахстана. Все эти, значит, химикаты. Там аномальное количество генетических заболеваний. Раком огромное количество людей болеет. Дети рождаются с врожденными различными всякими дефектами. Это все из-за того, что загажена экология, загажена почва. Так что, ну вот так. А затем еще, кстати, я напомню на всякий случай, что Путин еще в 1994 году считал север Казахстана российской территорией. И вообще удивительный феномен. В России знают, как и кого нужно спасать в Украине, на каком языке должен разговаривать Казахстан, какие ценности в Европе должны быть или не быть, как должен вести себя американский президент. Там все знают, только одного не знают, как из помойки, в которой они живут, сделать нормальную процветающую страну.
которая не будет агрессивно прыгать на своих соседей, потому что надо как-то внутренние проблемы внешней войной прикрывать. Ну а пользуясь случаем, я передаю большой привет жителям Казахстана, которые очень часто поддерживают, пишут слова поддержки для Украины, тоже понимают, что за сосед у них есть. То есть напрямую, вот вам простой пример. Соприкоснулся с территорией России, вот там, где соприкоснулся, все будет вот так загажено. Это в лучшем случае, а в худшем они туда попрутся своей вот этой, не знаю, как назвать. Ордой, наверное, неправильно. Слишком для них хорошее слово. Ну и Молдова, наконец, просыпается. Главу Гагаузии Евгению Гуцул приговорили к 7 годам лишения свободы по делу о незаконном финансировании избирательной кампании. Это чисто российский юнит, замешанный с партией ШОР, с этим пророссийским, беглым, с российским паспортом, кстати, олигархом. В общем, очень правильное решение. Это рычаг давления на Молдову. Это вот замороженная история. Приди, Путин, веди войска, приди нас спасать. Это все бы было обязательно, если бы Украина не остановила российскую армию. Помните, в начале войны там российские генералы на голубом глазу рассказывали, да мы сейчас, да мы все при Черноморье, а там и Молдова, а там и Румыния, ух, мы сейчас разойдемся. Это все было в планах. Украина все эти планы сломала. То есть это сигнал для других пророссийских фигур в Молдове, а может быть и не только в Молдове, что риски абсолютно реальны. Ну и Москве, конечно, пришлось публично реагировать. Российский МИД заявил о политически мотивированном преследовании. Я напомню, их баблом там покупали. За их бабло, российское, я имею в виду, беспорядки в Молдове устраивали. То есть приговор не просто какая-то юридическая история. Это политический сигнал о потере Кремлем одного из своих региональных представителей. Как говорится, сядут все, кто с Москвой сотрудничает. Ну а вы, друзья, берегите себя, берегите своих близких, подписывайтесь на этот канал. Очень вас прошу по возможности для наших воинов поддержать сбор на FPV. Спокойного нам всем дня и, конечно же, слава Украине.